один организовал Евромайдан, второй организовал Опять же, Евромайдан организовал Мустафа, это вы готовили, а его... Кинули, чтобы он нас перехватил в а, инициативу. Инициативу. да. Была же не инициатива отряда организации. <сёк> Алло. Ну, что там пишет. Да, сейчас батареи нету, что могу сделать? Сейчас будем что-то делать. А? Нормально? Нормально гоним? Четыре с Yeah. Yeah. Кто хочет помочь бойцам АТО, находите в Фейсбуке э, Меня, Вадима Торопова, Георгия Туха, находите, Романа Синицына, Рудаманова. Yeah. Э, находите, э, группа есть э, допомога до, до, до живым героям Майдану. Yeah. Его Что, валят, понимаете? его не валят не просто. Не <music> э -э нету, напиши ты в комментах. А -э донейт, донейт, кнопка донейт э на сайте. <music> Давай. Диджей, ты где? Диджей! Иди, ты иди! Алло. А, не, да, конечно, вези батарею, быстрее, быстрее. Давай, давай. Что там? сейчас. Вікно в, Євр в Євразію, так? Да? Сподіваємося, Європа зацінить наші старання і прийме нас вже завтра до Європейського Союзу і навіть до Шенгенського. Девушка, отойдите, отойдите, вы... Отойдите, вы мешаете. Бля, это ж не Киев, выбач. Блять, на крутой як макарон. Дружба с Россией, да? да? Ну да, они уже показали, что друзья из здесь плохие и даже братья. Это... Нафиг, нафиг! Все, кто признает аннексию Крыма, всех нафиг! Всех нафиг! И надеемся, что Россия все-таки выйдет из зомби состояния и поймет, что произошло. Если Давай, давай, давай. О, диджи, диджи! Откроешь, у меня садись, села все, все движухи. Сели все батареи. Сеќавајќи, сега ќе бидеме во Македонија и ќе